Видишь, не краешком ножниц, а вот где-то вот в этой части, смотри, ты подставляешь ножницы. В агрогородке Селявичи традиционно проходит праздник улиц «Добрый день, соседи». На мероприятии было многолюдно, правда, пришли не все. В этот погожий день хлеборобы были в поле. Жатва проходила на последних гектарах. В агрогородке 6 улиц. Каждая представила свою изюминку на столах, а позже коллективно в стихах и песнях демонстрировали особенности своей улицы. На празднике было много музыки, поздравлений и подарков. А начался он со своеобразного парада средств передвижения – мотоблоки, электросамокат, велосипеды. Хозяйство имени Дзержинского в районе передовое. У многих местных жителей есть личное авто, но на небольшой площадке они попросту не смогли бы проехать. 6 улиц в деревне, но все их жители, как одна семья, как добрые соседи, трудятся дружно и отдыхают дружно. Витаем вас, земляки и поважанные гости, на святе улиц. Добрый день, соседи! Свой милый куточек у сердца, які с бегом годов не только теплится в памяти, а становится как бы яснейшим. Человек, який досконало выучил историю нашего краю и свои веды передає учням селявицкой школы. Наш одновязковый сусед Клёсов Сергей Кузьмич. Аплодисменты! Нашего праздника. Я рада приветствовать всех, собравшихся на празднике «Добрый день, соседи» в нашем агрогородке Селявичи. В летописи Селявичи впервые упоминаются в XVI веке как село, государственная собственность старости Великого княжества Литовского. С 1795 года село Селявичи числилось в составе Российской империи. В 1886 году в деревне Селявичи насчитывалось 39 дворов, 500 прижителя. Убегаю от тоски, все дороги от порога бьются, словно рушники. Мне нужны твои просторы, голубые волны. Thank you.
одноклассниках на себя посмотреть. Вы смотрите, они... И самые любимые дети. Ведь четыре. День добрый! Гости, дорогие, люди свойские, простые, старые и молодые. Есть улица с названием Полевая. В агрогородке моем улица обычная, простая, ночью одинаково и днем. Родная нам и близкая, да. Не ходят здесь троллейбусы, и даже нет метро. Приветствую, друзья!